Окей, привіт шановним слухачам. З вами на зв'язку Світлана Навинська та Девід Кіокумберг. Саме так ми знову з вами на зв'язку і продовжуємо записувати знову ж таки наступний випуск під назвою Духовний що, Світлана, ми розбираємо теми Простими словами. И Дэвид Кьюкемерк, душе напряженно наблюдает, что ж всего выйдет. Одно, что меня радует, момент, когда мы услышали комментарий, да, что человеку помогла наша программа разобраться, что появилось раньше курица или яйцо. Мы уже знаем, что это не зря. Спасибо Светлана, за такую возможность. Опять, опять и снова как меня этот кюкумбер уже <пора>, пора его менять в общем у нас есть кто-то на примете я его слушаю мне засыпать хочется режиссер найди кого-то другого ну доброе, мы повертаемся мы повертаемся до повертаемся в микрофон как нам подсказывает режиссер чтобы нас было лучше слышно и мы продолжаем наш духовный гротеск очередная тема недельная глава Ваєра відкрилися. Що ми увійдемо в цій главі, Світлана, пожалуйста, тобі слово. Так, ми продовжуємо досліджувати сьогоднішнє місце писання, яке називається І відкрився. Тож відкриваємо, де віде для наших слухачів нові теми, нові аспекти. І сьогоднішнє місце воно дуже багате на події, різні цікаві і загадкові. Постаті і одне з них місце це коли Авраам зустрів трьох мандрівників. Дуже це питання багатьох людей цікавить, хто ж вони були насправді, ці мандрівники. Є різні думки, є різні домисли. І я б хотіла почути твою просту логічну відповідь, хто ж це були. с кем встретился Авраам били свой шатра да, на самом деле все легко и понятно конечно, можно все списать на ангелов как часто это бывает в жизни мы всегда на кого-то хочем переложить нашу ответственность но в этой истории мы ясно видим, что эти путники три путника очень хорошо знакомы Аврааму мы видим, как он встречает их, да, мы видим, он бежит им навстречу, он кланяется и приглашает их в свой дом. Он произносит такие слова «Владыка, да, мой, не проходи мимо меня». И мы возвращаемся к прошлой недельной главе, где Авраам уже с кем-то встречался. И вот эта личность, еще одна загадочная, Милкиседек, о котором мы говорили в прошлом выпуске, мы выяснили, что это был Сим. И, по всей видимости, два брата, Хам и Яфет, были с ним в то время. И мы видим здесь очень похожую ситуацию, что именно эти люди и пришли в гости к Аврааму. И мы видим дальше, как развиваются события. Авраам бежит, просит слугу приготовить теленка, сделать хлеб, кормят этих гостей, и у этих ребят довольно-таки хороший аппетит. Не каждый сможет скушать теленка. Поэтому мы делаем вывод, что люди имели совсем другие размеры, и для них пообедать теленочком это было легко и просто. Ну, так, звісно, я нагадаю, что мы говорим про тех трех постатей, тех трех людей, которые до нас Перейшли з допотопного світу. Тож так, ми пам'ятаємо, що там були зовсім інші розміри, зросту і лікоть, по якому ми рахували розміри ковчегу і так далі. Це дуже цікаво розуміти, вивчати і знати, хто перед нами і як, якими вони були. І так, да, це гостинно було так зустріти. своих против. Да, многие говорят о гостеприимности Авраама, и мы с этим не спорим. Но я не думаю, что каждого прохожего Авраам встречал именно так. И мы стараемся практически посмотреть, да, на те события, о которых мы читаем в Священном Писании, и мы видим, что э, на сегодняшний день э, таких гостеприимных людей очень сложно найти. Или я ошибаюсь, Світлана. Тут я також трошки задумаюсь, але я думаю, що це гарна риса бути гостинною людиною, гостинною сім'єю. Але звісно ж, з тобою погоджуюсь, що саме так зустрічати, як це описано в даній історії. Це було дійсно вже зроблено з усвідомленням і розумінням, кого саме побачив Авраам і кого запросив у гості до себе, тому що не до кожного ти звертаєшся владика. Дякую, це цікаво. Да, я хотів сказати, що вот такі заметочки, які ми беремо з різних глав Біблії, вони нам допомагають увідіти повну настоящу картину того, що могло приїхати в ті времена. И еще раз мы напоминаем, что книга «Бытие» — это книга пророческая, что фантазии любого человека могут иметь место, но наша задача э, увидеть это более реально, как это происходило на самом деле. Воно все логично, и я дуже дякую тебе. Рухаемся далее. Очень важно, как мы уже говорили, иметь с собой листочек, ручку и считать. И если мы высчитаем, Сколько прожили Сим, сколько прожили Ной, мы видим, что в это время Ной уже покинул наш мир. Вот. А его дети Сим, Хам, Яфит по тем подсчетам, какие мы видим, они как раз живы. И логично, что самые древние люди, они пользуются почетом, уважением и занимают определенные должности в том, Мир, да, який був. я хотіла б ще продовжити розмову про Авраама, тому що в цьому розділі ми ще бачимо розмову Авраама з Богом, і це дуже цікаво. Цікаво споглядати і чути, і фантазувати, як це відбувалося, як цей торг відбувався, чому людина собі це дозволила, ніби це можливо з Богом, чи як? Що ти думаєш про це, якраз це і показує нам, які у нас повинні бути отношения сьогодні з Богом. Ми бачимо, що це три гостя, це пророки, які знають, що Бог готує, что Бог делает. И пророк, он слышит голос Божий, и мы видим это пророчество, которое было сказано Аврааму, что у него через год родится сын. И дальше мы видим, когда эти гости рассказали Аврааму, куда они идут, зачем они идут. И Бог хотел открыть Аврааму, что в его планах. И те слухи, которые доносились из городов Содома и Гаморы, до судьи всей земли. Мы дальше это увидим, как Авраам обращается к этому человеку. Вот. И мы видим, что это требовало расследования, да, и как учит нас Библия, что если до нас доходят какие-то слухи, нам нужно в этом тщательно разобраться и выяснить, так ли это на самом деле. И вот этот разговор Авраама с Симом, как мы предполагаем, взгляд Авраама был направлен к этому городу. Он имел там своего племянника Лота, он знал, что... Лот живет там, его семья живет там, и он был обеспокоен о его судьбе, и поэтому мы видим вот этот торг, мы видим, что Авраам пытался сохранить жизнь Лота, и этот торг, можно сказать, привел к тому, что ради одного праведника Бог бы мог сохранить этот город. Но когда мы в дальнейшей истории увидим приход этих двух парней в Садом и мы видим отношение, какое было в этом городе, то стало ясно, что этот вопрос нужно решать кардинально, и поэтому все, что просила Врам, переживая про своего племянника. Це і було зроблено. Лот і його сім'я была выведена из этого города. Так, сумна історія, і, на жаль, вона повторюється і повторюється, як і за часів Ноя, який будував ковчег, і милості Божій над землею, щоб не потонули люди. Більшість людей і були спасені, але. Хто перейшов в наш світ, хто вижив в цьому потопі, ми бачимо, що це тільки сім'я Ноя. І також і тут, в цьому прикладі, дуже сумно, що повірило в те, що буде, прийде гнів Божий на зло, і буде покарання. Повірило тільки практично ніхто, окрім сім'ї Лота. К сожалению, так і произошло, Но это место нам еще раз показывает, кто же были все-таки эти гости, которые пришли к Аврааму. Мы видим, что Лот тоже узнал их, он тоже пригласил их в дом, он с почтением отнесся к ним, он даже был готов отдать своих дочерей вместо этих э, гостей, да, его праотцов. До речи, хочу зазначить, еще тут как раз и может быть, одна из подказок, кто насправді самом деле были эти гости, потому что не просто... Мандрівники, якісь, які мимо проходили, і які просто хотіли подивитись на судом і Гомору. І так, думаю. Так, да, якраз вот такі моменти нам відкривають, що це були не просто путешественники, які приходили мимо. Це були люди, це були отці, це були. почтенные, да, дедушки, можно так сказать. И есть заповедь, почитай отца и мать. И как ее правильно понять и как ее правильно выполнить. И, возможно, вот как раз в этой истории Лот и выполнил эту заповедь. Его почтение, оно имело такую высокую шкалу, что он был готов отдать самое дорогое, что у него было. И как мы в дальнейшем будем читать историю про Авраама, вот это качество отдать самое дорогое, что у тебя есть, оно очень важно для Бога. Ну, выпробовывание приходить в жизнь каждого сердца, каждого верующего, верующей людины, это интересный момент. І, здається, є там одна деталь, по якій ми з тобою якраз ти вже озвучував, Девіде, що саме Авраам звернувся до гостя, який залишився, і він з ним розмовляв про і Гомору, і він підкреслює, що чи зможе суддя всієї землі так вчинити. Тобто Авраам підкреслює, хто це перед ним стоїть. Що це за постать, і тому нам такі деталі, такі пазлики, вони ставлять все на свої місця. І дуже важливо нам, людям, бачити логіку у всьому, що Бог робить, і що є всьому логічне пояснення і розуміння, а не домисли, як сказав ти, Девіде, де, де, все як спихувати, списувати на ангелів, тому що в Біблії я не зустрічала. Ні разу, щоб ангел їв їжу. Я знаю, що він міг спалити, як на жертовник приноситься і так далі, але не споживають. У мене не було ще такого прикладу, можливо, я не побачила. Було б цікаво, якщо б хтось із читачів це знайшов місце і написав нам у коментарях. Ми, Девіде, з тобою прийшли до такого розуміння, що це були саме цим. І всім будучи Мелхіседеком, мав чин судді всієї землі. Тому дякуємо Девіде за дійсне логічне пояснення і рухаємось далі. Хотів би ще повернутися к історії виводу лота із Содома. Ми бачимо, що не так все произойшло гладко, як хотілося б, навіть. всем нам, но в этом мы видим, что не каждый человек способен оставить какие-то свои плохие привычки или, может быть, привязанности к чему-то. И это важное замечание было к Лоту и к его семье, чтобы они не оборачивались, чтобы они не жалели о том, что они оставляют. И, конечно же, Бог имел для них что-то лучшее, что-то новое. Но мы видим, что все-таки жена Лота, которая, скорее всего, была из Содома, и которая, в принципе, была воспитана в определенном обществе с определенным пониманием, ей было тяжело от этого всего отлепиться, это все оставить. И мы видим, что она там и осталась. Она превратилась в соляной столб. Вот. И нам это хороший урок, что если мы будем жалеть о неправильных вещах, о каком-то неправильном прошлом в нашей жизни, чтобы мы не окостенели, не остолбенели и не остались э, где-то в пустыне без Божьего благословения. И дальше мы видим, что Лот со своими двумя дочерьми, он все-таки пришел в какой-то маленький городишко под названием Цор. И то, что он хотел сохранить какую-то частичку прошлой жизни для себя, оказалось, что это было желание, которое не стоило мы видим, что не каждому человеку просто забыть и оставить э, то прошлое, э, иногда оно нехорошее, но мы прилепляемся к этому, и это может нас остановить, мы можем закостенеть, если мы будем оборачиваться на те наши грехи, они нас и будем о них сожалеть, они нас будут привлекать, то мы не сможем идти дальше. Только тот, кто не оглядывается, только тот, кто идет в горы, как это было предложено Лоту, они смогут выйти из того греха прошлого и быть спасены. И дальше мы видим, что Лот все-таки пришел в городок, который он хотел сохранить для себя. И в этом городке он увидел то же самое, что происходило в Содоме. тому йому в дальнішому здечермі пришлось все-таки уйти в гори, куди ізначально Бог йому і предлагав уйти. Спасибі Дейвіде за твою э, розповідь про Лота, і це розділ, який ще має дуже багато граней, які ми сьогодні не озвучили, не затронули. І тому я думаю, в майбутньому, якщо буде в нас така можливість, ми будемо говорити про це, записувати ще випуски. Щоб відкривати більше і давати більше розумінь нашим слухачам. А ми продовжуємо далі досліджувати наше тижневе читання, і у нас ще є історії, наприклад, про те, як Авраам з Сарою вони перейшли в Герарську землю, де цар Герару спокусився на таку чудову дружину Авраама, але він не знав, хто це. Така чудова жінка, і тут є своя історія. І це так цікаво додумовувати свої сюжетні лінії, як це могло бути, що там розвивалось. І я думаю, багато фільмів звідси беруть свій початок. от. А далі в нас ще йдуть розповіді цікаві також про народження Ісаака, коли Аврааму було 100 років, і про розповідь про те, як Сара із своєю рабинею. Не былое влада. Коснемся и этих историй, но бегло, чтобы не завязнуть в них. Да, похожая история, какая была в Египте. Авраам с Сарой пришли в Герар и еще один товарищ по имени Авимелих. Это был царь Герара, и дальше мы будем его еще встречать. И мы тоже понимаем, что этот товарищ тоже долгожитель. Возможно, тех же самых габаритов, как Ной, Сим, Хам, Яфет. Но мы видим похожую ситуацию, где Авраам и Сара, они назвались брат и сестра. И было такое искушение у этого царя Герара взять ее себе в жены. Но мы видим, что Бог опять хранит Авраама и Сару опять он и этому царю не дает прикоснуться к саре. И мы видим опять, что эта семья, она под надежной Божьей защитой. И дальше мы, да, видим рождение обещанного сына Исаака. Через год у Сары родился сын, Аврааму 100 лет, Саре 90, хороший, нормальный возраст. И история про Измаила. Мы увидели, что Сара наблюдала за взаимоотношениями между Измаилом и Исаком, и что-то она увидела нехорошее, как раз это и вызвало вот этот конфликт, и Аврааму пришлось отправить Агарь с Измаилом жить совсем в другое место. Знову ж таки, трошки сумная история, но это тоже наследки того, когда мы, люди, начинаем помогать Богу, Своїми розуміннями, своїми досвідами, і тому виходить, на жаль, те, що виходить. Тому в цьому розділі ми бачимо, чим Авраам заслуговує такі обітниці, таке відношення Бога і його увагу, і бути названим. другом Бога и батьком веры. Сложный момент опять выпал на долю Авраама. И мы вспоминаем то обетование, обещание, которое Бог дал Аврааму, когда ему было еще только 75 лет. В 100 лет у него родился сын. И мы видим, что с момента того обещания прошло уже около 40 лет, потому что Исаак уже был зрелым юношей. И то понимание, какое Авраам получил в разговоре с Богом, что Бог хочет иметь наследника, что Бог тоже хочет иметь детей, и Авраам это понял, поэтому он был назван отцом веры. И когда уже у авраама родился сын вот этот божий план он начал исполняться и для бога очень была важна верность авраама и поэтому вот эти испытания которые происходят вот сейчас о которых мы читаем мы видим что авраам взял своего сына и он вместе с ним пошел в иерусалим гора моря это как раз та гора где сегодня находится иерусалим и на этом месте Бог попросил принести Авраама в жертву своего сына. И мы видим вот это отношение к Божьим заповедям, это почтение к своим родителям, почтение к нашему небесному Отцу. И мы видим, что Авраам был готов. Авраам был готов принести в жертву самое дорогое, самое ценное что у него было, его единственный любимый сын. Но тут есть еще одна сторона. Мы понимаем, что и Исаак, он понимал, что он делает. И мы видим, что Исаак вполне мог оказать сопротивление своему уже немолодому отцу. Но по всей видимости, и он тоже понимал вот этот Божий план спасения человека и возвращение человека назад э, к Богу и то, что он дал себя связать и положить на этот жертвенник добровольно, говорит нам о том, что вот эти два человека, они достойны быть и носить звание друга Бога. Мы видим вот это сложное решение и э, готовность идти до самого конца она была принята Богом. Бог, конечно, остановил Авраама, он не дал ему убить своего сына, но само решение, оно было принято как за совершенное действие. И впоследствии мы увидим, что да, Бог, он не остается в долгу у своих друзей, которые ради него готовы пожертвовать Самим цінним, що мають? тут нема що додати, це неймовірна глибина стосунки взаємовідносин з Богом, людини з Богом, рішення Авраама і не тільки рішення, і його підтвердження вчинками. Говорить про те, що це був батько віри, з якого всі ми можемо брати приклад і поважати. І до сих пір ім'я Авраама всі знають. І з повагою відносяться, тому що це випробовування було дуже потужне і воно відбулося дуже серйозно. Так, це стосується і нас, людей, які вивчають Біблію, які шукають розуміння. Що таке сенс життя, що таке істина? І я думаю, коли ми такі читаємо розділи, вони нам багато що допомагають зрозуміти і перенести на наш час, на наші стосунки з Богом, що як нам вибудовувати їх, і як нам бути дійсно віруючими людьми, які мають взаємовідносини з живим небесним. Спасибо, Светлана, за такое резюме. И действительно, это важно увидеть реальность Божьего Слова и увидеть, как развивались события и что сегодня мы можем применить к себе, к своей жизни и как нам относиться к Богу, к Его Слову, как нам относиться к людям. Обо всем, об этом мы учимся из этой... чудесної книги. І ми закінчуємо цю недельну главу і будемо двигатися далі в вивченні Божого Слова. Дякуємо Девіде, дякуємо всім, хто з нами досліджує непрості питання. А ми намагаємось про складне говорити простими словами. З вами були Світлана Навінська та Девід К'юкомберг. Всім спасибі до наступних зустрічей.